Здравствуйте, большие и маленькие художники. Чудо-кисточка очень соскучилась по вам и совсем не может лежать без дела. Мы постарались подготовить для вас занятия с использованием самых простых материалов. Надеюсь, все это найдется у вас дома. Но для начала давайте поздороваемся. Протягивайте свои ладошки. Готовы? Кто песенку помнит, подпевайте. Я чудо, чудо, кисточка, летаю и скачу, и до твоей ладошки дотронуться хочу. И тот, кого мой кончик серебряный касается, художника мгновенно превращается. Превратились художники?